Добрый день, коллеги! Сегодня хочу вам рассказать о реализованном пару недель назад проекте «Нотариальная контора» Ралько Василия Васильевича. Контора расположена в бизнес-центре Ком-Сити на юго-западе Москвы. На площади 125 квадратных метров мы реализовали нотариальную контору в два этапа. Пару лет назад к нам обратился Василий, хозяин этой нотариальной конторы, для того, чтобы мы ему построили первый этап. Тогда мы думали, что он и единственный будет. Это было 80 метров квадратных нотариальной конторы. Мы ее успешно реализовали, сделали дизайн-проект, сдали управляющей компании, смонтировали все. И спустя 2 года Василий решил расшириться, и мы дополнительное пространство ему отремонтировали. Здесь порядка 50 квадратных метров. Этот проект общей площадью 125 метров квадратных мы реализовали по дизайн-проекту, предоставленному нашим дизайнером Андреем Коровянским. Работая с пространством офиса, дизайнер в основу концепции внес школу Баухаус, где во главе стоит функциональность и удобство использования. Тщательно выверенная планировка рабочих мест, движение масс и приватность клиентов – это те основные задачи, которые были поставлены клиентам перед проектировщиком. Также при расширении необходимо было продолжить и реализовать единый стиль, который был реализован на первом этапе. В сумме такой интерьер создает впечатление инновационности, строгости и свежести, что вполне по духу современной нотариальной конторы и ее не менее современного руководителя. Что же было выполнено из работ на данном объекте? Так как мы расширялись, то есть мы ждали, когда съездит арендатор старый, демонтировали все, что было от него, потолки, перегородки, полы. После этого мы провели коммуникации до силовых розеток, до приборов освещения, как основного, так и аварийного. Провели интернет-коммуникации. Далее мы уложили крупноформатный керамогранит, установили плинтуса, оштукатурили стены, выполнен полный комплекс малярных работ, установили подвесные потолки грильята в таком же стиле, как и в первом помещении. Установили розетки и выключатели, смонтировали таблички запасного и эвакуационного выходов. Собственно, вот оно, наше пространство. Сегодня мы находимся в офисе нотариальной конторы Ралько Василия Васильевича. Василий, расскажи о своей организации, как у тебя здесь все устроено, что же мы здесь, собственно, реализовали у тебя. Рассказываю, да, это не совсем организация, это нотариальная контора. Собственно, здесь мы ведем прием граждан. Я нотариус города Москвы, здесь работаю я и мои помощники. Когда мы создавали нотариальную контору, была идея оформить помещение и пространство таким образом, чтобы, с одной стороны, оно было эстетически приятным, чтобы людям здесь было приятно находиться, и сотрудникам, и клиентам. Они приходили сюда, здесь было светло, здесь было красиво, здесь был какой-то современный декор, чтобы контора прям была приятна визуально. И второе, она должна была быть функциональной. Мы начинали с небольшого пространства, здесь было 75 метров. А поскольку поток работы у нотариуса всегда достаточно большой, нам нужно было организовать пространство так, чтобы мои помощники, а их немало, у всех было место для работы, было удобно клиентам. То есть здесь нужно было сочетать эстетический фактор и фактор, собственно, пространственной эффективности. Я думаю, у нас это получилось. Мы на небольшом пространстве работали до этого всемиром. Сейчас мы расширились, у нас стало не 75, а 125 метров. Соответственно, расширяем штат, набираем людей. Но принцип организации пространства очень помог. Здесь удобно и клиенту одному зайти что-то сделать быстро, доверенность, например. И удобно, когда приходит много людей для подписания какой-то сделки, покупают квартиры, компании, что-то заключают. Есть возможность пространства для многих людей. Организовали, я думаю, впоследствии покажете, как это выглядит внешне. Скажи, пожалуйста, как
Ты выбирал подрядную организацию, чем руководствовался? Скажу так, это был мой первый ремонт. То есть до этого я ремонтом не занимался никогда. Ни в доме, нигде. Везде все было уже как-то готово, и меня все устраивало. Никакого опыта и экспертизы в этой сфере не было, поэтому я вначале не понимал, что делать, к кому обратиться. Собственно, советовался с знакомыми, думал, кто у кого, где делал ремонт, что было в бизнесе. Пока вот, не вспомнил о своем знакомстве с вами, с компанией «Стройкооператив», где я знаю руководителей, знаю, по каким принципам работает компания. Мы не сотрудничали в плане строительства, но просто знаю как людей, как бизнесменов, ее владельцев. Понимаю, что люди ответственны за свою работу, подходят прогрессивно, и наверняка это будет лучший вариант с того, что я сейчас вижу. Вот и не прогадали. По поводу в итоге на что я ориентировался, история такая. Я вообще человек, который любит свое дело, в нем разбирается и хочет заниматься только им. А все, в чем я не разбираюсь, в чем у меня нет экспертизы, я не стремлюсь разобраться, и я, предпочитаю отдать дело на откуп профессионалам. Поэтому также в ремонте и строительстве для меня было самое главное, чтобы я мог не въезжать в технические нюансы, как это будет строиться, не заниматься этим, не контролировать, не приезжать, не разбираться, какая здесь краска, из чего сделаны стены. Мне важно было найти людей, которым я могу полностью доверять, которые покажут, как это будет выглядеть, и воплотят это на практике в те сроки и за те деньги, о которых мы договорились. Это самое важное, чтобы мне не надо было в это погружаться, потому что я в этом все равно ничего не разбираюсь, и даже если потрачу кучу времени своей жизни, все равно буду разбираться хуже, чем профессиональные строители. Я не хочу в этом становиться экспертом, значит, мне было важно найти тех, кому я доверяю. Вот на что я ориентировался, чтобы максимально все время и внимание уделять тому делу, в котором я профессионал, в котором я хочу достичь мастерства. Скажи, что понравилось в работе организации? Понравилось в работе компании именно то, что я, то, что я хотел. То есть работа шла самостоятельно, своим чередом, не возникало необходимости, я не знаю, как-то контролировать или лишний раз переживать за происходящее. Был профессионализм, поскольку очень много было, в том числе, взаимодействия с управляющей компанией бизнес-центр, в котором мы находимся, очень много документальной работы. И это, я понимаю, просто была огромная задача, и отдельный человек должен был с этим работать. И я рад, что меня это касалось минимально, что работа шла, я видел, что она двигается, и как-то мне не надо было в этом участвовать. Самое главное, и результат меня, конечно, порадовал. То есть то, что я увидел, оно соответствовало всему, что придумывал дизайнер, что мне предлагалось, то, как я этого хотел. То есть когда я увидел, посмотрел, понял, что результат отличный. Что не понравилось? Единственное, что не понравилось, это то, что в итоге не уложились в сроки. Я так понимаю, что в строительстве это частая история, но у нас как-то было запланировано открытие, к нему я что-то привязывал, просто не заложил дополнительное время, поэтому как-то время пришло, я понимаю, что что-то еще не доделано, и было такое в этот момент непонимание, а когда же это закончится? А еще 3 дня или еще неделя? А вдруг эти форс-мажорные обстоятельства, которые случаются, вдруг они продлятся еще? И возникло такое понятие, что я не знаю, как на это повлиять, не понимаю. Это был такой, наверное, единственный какой-то негативный момент, потому что не было понятно, когда это закончится, от чего зависит, насколько мы задержимся. То есть только это меня стало вызывать тревогу в конце, потому что, такое непонятное. В итоге мы с задержкой 2-3 недели открылись, вроде все нормально. Сильно нам как-то это не навредило с точки зрения нашей деятельности. Готов ли ты рекомендовать нашу организацию? Готов, и уже не раз рекомендовал. Даже был такой случай, когда собственно, прораб, который руководитель проекта, кто руководил строительством, зашел ко мне с новым клиентом, видимо, или с потенциальным клиентом, чтобы показать примерно, как они сделали это. Он зашел и говорит: приветствую, поздоровались, что-то такое. И клиент так смотрит на это:
Прав говорит, может, давайте я покажу вот все пространство. Он говорит, нет, я уже увидел самое главное. Если человек после окончания строительства с такой радостью пожимает руку человеку, который руководил проектом, говорит, для меня это уже показатель наилучшего качества. Это хорошая история, мне она запомнилась прям. То есть я и рекомендую, потому что вот где-то делился в социальных сетях фотографии, меня многие спрашивали, а кто, а где это, там, а к кому можно обратиться, потому что, важно именно важно в этом разобраться. И компания «Стройкооператив», как-то ребята умеют мыслить с позиции нашего дела, как это для нас должно быть, как-то входить немного в наше положение, в нашу шкуру. Поэтому я всем доволен, стараюсь рекомендовать как раз. Ремонт нотариальной конторы Василия был простым с технической точки зрения, но сложным в плане согласования с управляющим компанией бизнес-центра. Ведь архитектурный и электропроект мы согласовывали очень долгое время. Большая бюрократическая машина, бизнес-центр большой, у него громадная управляющая компания, которая съедала много ресурсов административных. Ведь каждая заявка на мастеров, она требовала еженедельного подтверждения и нового согласования. Любое отклонение от этого мероприятия, приостановка работ и, собственно, все заново. Но мы этого не допустили, проект реализован, мы вам все показали. Спасибо Василию, что уделил нам время. Спасибо бизнес-центру, что все у нас принял, все счастливы. А мы поедем дальше. И самое главное, чуть не забыл. Кому нужно отремонтировать нотариальную контору, обращайтесь, поможем. Пишите, звоните. И еще, ставьте лайк, кому понравилось. До новых встреч!